Нет, нас хамам не устраивает. Баня плюс 600. Русская баня плюс 600. И еще стоит этот дебил, который воды подливает на камни. Слабовато, тут слабовато что-то. Надо побольше, побольше. Там уже температура такая, уже мать расплавилась и по полкам утекла на пол, все льет. Ребята, это ненормально, что прежде чем войти в баню, мы снимаем цепочку, чтобы не расплавило. Это ненормально. Потому что на цепочке крестик. Он должен оберегать, но мы снимаем православие и туда, в филиал ада, пошел он. Прямиком.